Всем привет, с вами Семен, и сегодня мы посмотрим, как делать костер. Для начала мы наберем себе камней. Вот, добываем камни. Нам понадобится не так уж много. Так, вот мы получили камни маленькие. Вот. Из этих маленьких камней делаем цельные камни. И теперь, чтобы сделать один костер, нам нужны палки, которые выпадают с деревьев, и камень. Вот он, наш костер. Чтобы сделать один костер, нам понадобится 4 палки, 4 камня. Так, ставим костер, включаем его на F, выключаем на F. На этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Увидимся в новых видео.